много путешествовали. Три миллиона шестьсот тысяч чертей! Ты прав, юнец! Как тебя зовут, смешленый финн? Я не финн, сэр! Хорошо, Нет, финн, сэр. Тогда дай мне еще коньяк с японским и большую гаванскую сигару. Сожалею, сэр, но у нас нет гаванских сигар. Но я был в Гаване! Но у нас все равно нет гаванских сигар. Но я же был в Гаване! Ну и что, че, мне не веришь? Я понялся. И я не так уж часто там бывал, поэтому дай мне еще чайского пива. Может попробуете еще нашего рому? А что, он здесь? закуски. Да, старый волк, ты все так же по-прежнему убежаешь в Россию стороной? Да, старый мастер-волк, <связать> но зато я по встречаюсь с теми, кто видел русских. <связать> и вы, сэр, будете еще что-нибудь? Зови нас, капитан, малыш, и неси свое еще что-нибудь. <связать> Какая встреча, капитан! Каким цунами разбила твой корабль на этот раз? На этот раз не разбил мою шлюпку, а вот корабль утонул сам. Опять возле Мальтийских островов? Да, я бы тоже не выдержал. Когда-то девочек, ха-ха, рому и гаванских сигар рукой подать, а тут штиль. <реклама> <реклама> капитан, нас... Вы... капитан, у нас нет гаванских сигар. Но я был Вы в саванне. В саванне. Знаешь, капитан, он начинает меня выводить Не надо, капитан! А если ты думаешь, что я пьян, то ты никогда не видел русских. Тебе повезло, парень! «Да, я!» «Возьми себя в да. руки, капитан!» «И веди, как слушаешь себя под ним в «Как? Говори на русском!» «О, я!» «Я вас понял!» «Знаешь, капитан, этот генец наполнил мне нашу молодость!» «О, нет, капитан, это самая страшная страница в моей жизни!» «Тогда я был боцманом и впервые я попал к русским!» А недавно я получил от него весточку. боитесь? Неужели они такие страшные? Сынок, ты их не знаешь. Это люди, которых никогда не укачивает в море, потому что еда постоянно дошли. Так, может, ее надо на место? Смышленый пин! Сынок, а хочешь быть юнгой на моем корите? Сколько тебе лет? Тридцать пять. Да? Ну, ты доставшим юнгой. Капитан! Да, малыш? Я хочу стать летчиком! Не надо.